Какая гора самая высокая в мире? Уверен, что большинство первым делом вспомнили Эверест. Но я же не просто так спросил, верно? И да, ответ не так однозначен. Вот представьте себе двухметрового человека, стоящего на земле. А рядом с ним еще один, но закопанный по пояс. Для муравья, который решит забраться одному из них на голову, первый выше и забираться сложнее. Но что если я скажу, что рост второго 2,20? Муравью-то пофиг, он оценивает свой путь. А если оценивать рост, то второй человек выше, чем первый. В общем, знакомьтесь. Это Мауна-Кеа. Гора, большая часть которой скрыта под водой, с высотой от основания 10,2 километра, что на километр с лишним больше высоты Эвереста. На третий день на Большом острове я решил добраться до ее вершины. Прикол в том, что все, что я знал о ней до этого, только то, что это самая высокая точка на Гавайях, что там есть обсерватория и что туда есть дорога, по которой можно проехать на полноприводном авто. Короче, 24 апреля после обеда поехал туда, использовать Wrangler по назначению. Так я и познакомился с шоссе 200, про которое успел немного рассказать в первом видео об острове. Дорога от шоссе до вершины около 24 километров, но через 10 – центр для посетителей и станция рейнджеров, контролирующих доступ. Там все оказалось по-взрослому. Они реально пропускают только полноприводные машины, проводят инструктаж и предупреждают о горной болезни. Типа там высоко, может накрыть симптомами, так что если что, сразу назад вниз. Вы серьезно? Я в Перу на 4-5 тысячах трейла ходил. А тут у вас сколько? 2900? Не, конечно, я им так не ответил, но подумал. Вскоре после станции рейнджеров асфальт закончился, и дорога стала очень загадочной. Короче говоря, на эту дорогу запускают только машины на полном приводе, причем инспектор проверяет, что ты включил полный привод, что включил пониженную передачу. Дают инструктаж, и только после этого тебя запускают на эту дорогу. Аж очень интересно стало. Дорога наверх сквозь облака не дала полноценно оценить перепад высоты, но добавила таинственности и интриги. Чем-то напоминает дороги в Перу. Только там был ровный асфальт, а здесь мясо. Ну, мясо в смысле по американским меркам. На Камчатке дороги были хуже. Неожиданно начался асфальт, но куда он ведет, совершенно непонятно. По идее, скоро, значит, должна быть уже обсерватория. Но пока едем в никуда. Просто в Silent Hill какой-то. Ну, дорожка, конечно, очень атмосферная. Ну что, похоже, выбрался из облачности. Интересно, получится увидеть облака сверху или нет? Я, честно говоря, не помню, сколько высота Мауна-Кеа, этой горы, вулкана. Ну, по-моему, ниже 3000. Да уж, а я думал ниже 3. Оказывается, 4200 метров здесь высота. Нормально так забрался. Высота меня реально удивила. Забраться на 4 с лишним тысячи метров быстрее, чем за 2 часа, даже в Перу такого не было. Так что небольшие симптомы горняшки словил сразу же, как только вылез из машины. Мысленно принес извинения инструктору внизу за свой снобизм. А еще погуглил внимательно, и вот тогда-то я обнаружил, что Мауна-Кеа не просто самая высокая точка Гавайских островов.
Ее высота от основания составляет 10 километров 210 метров, что делает эту гору в этом отношении самой высокой в мире. А еще Мауна-Кеа идеально подходит для астрономических наблюдений. Благодаря низкому световому загрязнению, чистому сухому прозрачному воздуху и большому числу ясных ночей, около 300 в году. Как следствие, с момента создания дороги в 1964 году на вершине были построены 13 телескопов 11 стран. К сожалению, облачность не дала увидеть панораму вокруг, но проплывающие мимо обрывки облаков и тумана, безжизненная красная земля и куча телескопов вокруг реально придавали видам очень специфический, но классный вайб. А вот на спуске небо начало проясняться, и я словил таки вау-эффект сначала от облаков ниже дороги, а затем от открывшихся пейзажей. И полностью оценил высоту, на которую поднялся, порядка 2 километров от уровня шоссе номер 200. Облака реально ниже меня. Не все облака, но блин, это охренительно. Это там визитор-центр сейчас виднеется. Офигеть. Здесь высоко поднялся. И да, исторически Мауна-Кеа – это вулкан, о чем свидетельствует куча шлаковых конусов наверху, которые отлично были видны во время спуска. Но последнее извержение было 4500 лет назад. Хотя тема извержений здесь чувствуется невероятно сильно, благодаря брату, вулкану Мауна-Лоа, который, кстати, всего на 35 метров ниже. Правда, если вспомнить про аналогию с человеческим ростом, то разница будет намного больше. 9170 метров против 10200 у Мауна-Кеа. Так вот, расстояние между их вершинами всего 56 километров. Вот только Мауна-Лоа – вулкан действующий, причем самый большой в мире. С Земли его масштаб даже не представить, но если посмотреть спутниковые фото, то этот гигант сразу привлекает все внимание. Размеры кальдеры на вершине горы и вовсе взрывают мозг. 3 на 6 километров. Но еще больше поражает площадь лавовых потеков вулкана. Подсказка: чем чернее лавовое поле, тем оно свежее. За последние 60 лет там было 5 крупных извержений. Причем последнее совсем недавно, в ноябре 2022 года. Я заценил эти потеки на шоссе номер 200. Именно они сделали ту разницу в восприятии дороги, про которую я говорил в первом видео. Когда едешь с запада на восток, слева живая территория Мауна-Кеа, а выжженная земля справа – это проделки Мауна-Лоа. И если выбирать между этими двумя горами, я даже не знаю, какая из них впечатлила больше. Но факт: оба вулкана удивили и превзошли те ожидания, которые у меня были.